Ты уходи, молчи, не жду, поверь. И говорить мне ничего не нужно. Перед тобой я закрыла дверь, хоть это было нервами натужно. Да, плохо, да, скучаю, да, хочу, но все это ненужная морока. Уж лучше тихо, мирно помолчу, надломленная жертва порока. Лишь об одном прошу тебя сейчас, смотря в пустое зеркало экрана. Ты не звони мне, как последний раз. Ты подожди, пока засохнет рана. Ты не тревожь по всяким пустякам, ни как дела, ни как проходит вечер. Хочу забыть тебя и на века, как будто не было той злополучной встречи. А ты опять тревожишь и звонишь. И я, бросаюсь в трубки телефона, хочу услышать, как ты там, малыш, не замечая в разумного фона.